Перед нами Нелли Ильинична Тужикова, врач-психотерапевт. Многие мариупольцы знакомы с этой женщиной, и большинство из них благодарны ей за избавление от зависимости от алкоголя, табакокурения и гармонии. Оказалось, что Мария Ильинична не только хороший врач-специалист, но и талантливый художник. Именно об этом мы сегодня и поговорим. Мария Ильична, мы с вами знакомы много лет, и я никогда не предполагал, что у вас такой талант живописи. А сколько это? То ли вы скрывали, то ли... Я не считаю, что такой уж талант у меня, но я рисовала с детства. И рисовала всегда, когда у меня было свободное время. Я могла в выходные еще в школьные дни сидеть целый день, без условий, в углу где-то, рисовать. Рисовала, как говорится, это мне доставляло удовольствие. А уже в зрелом возрасте это мне уже пригодилось, не только пригодилось в жизни, но и в работе. Потому что в жизни это очень успокаивает, это очень хорошо действует на нервную систему, успокаивающее. А в смысле работы каждая картина, она оказывает благотворное воздействие, снимает энергетику отрицательную. Вот именно положительно действует на психику человека. Каждая картина имеет смысл. И человек смотрит на картину, что-то представляет. Снимается весь негатив. Вот. Она вызывает спокойствие. Особенно спокойные картины. Они вызывают спокойствие, умиротворение. Вот. И, конечно, благотворно действует и на больных с нагрозами особенно. Вот. Есть такой метод лечения в психотерапии. Называется арт-терапия. Когда больной может рисованием снять все негативные ощущения в своем теле, все негативные снять, убрать именно с помощью рисования. Это один из методов психотерапии. Поэтому, этот, как говорится, это увлечение, это хобби, мне помогает и в работе. Это и прекрасно в этот мир окунуться, в мир художества. Это замечательно, это очень интересно и увлекательно даже для человека пациентам, если они склонны там к рисованию или там какие-то поделки. Это очень полезно действует на, на человека. Надеюсь, что, а вот картины в основном одного жанра. Ну, пейзажи. Вы... Пейзажи, да, я люблю пейзажи больше. Не Хотя я могу Есть. рисовать что-то и портреты какие-то. Рисовала всегда, всегда, всю жизнь, можно сказать. Дарите да. вы свои портреты кому, Ой, вернее, кому? Я уже столько надарила родственникам. Мои картины уже в Киеве есть, в Ростове есть, в Германии есть, в Греции ну. есть, ну. И, и в Москве есть, и не знаю, где только да. их нет. Родственников. Ну, а а вы выставку не организовывали, не... Выставку нет, не, не организовала. Ясно. Хотя приходили ко мне художники, иногда посмотрели, нравилось, ничего, свои работы приносили. Но я специально этим не занимаюсь. Это, ну, мой, да, это вас. мое просто хобби. Да это... Я просто без этого не могу. Жизнь. Поддержка я, я если... в жизни и в работе. Да, я если сажусь рисовать, я забываю все. Остальное у меня вокруг уже все. Я успокаиваюсь, это мне помогает в жизни. Как же это помогает ему? Ну, дай Бог, чтобы оно помогало тем, кто созерцает эти пейзажи. Да, конечно. Да, вероятно, помогаем, да. действие, да. безусловно, действие будет. Да. Так, Наталья спасибо. Да. Значит, в следующий да, раз мы поговорим здоровы. о... Хорошо, пожалуйста, Медицине. Хотите, то более важные вопросы. Мы да. поговорим. Но все вопросы важны. Да. Спасибо.